пиздец. Ну, зайцев тоже ебут дохуя. Привозим он Попова 14, это, блядь, ебучий адрес, блядь. Грейси Вячеслава мне, блядь. Приехали, блядь. Ебутся коты. Плывем. Плывем. Охуеть. А куда плывем? К берегу, блядь. Прямо. Берегу. Да трудно, не крути. Там мы ехали медленно, там остановились. Я понял. Так что вроде адекватно. А пробки у него цена выше? 3 рубля. Опа! Опа! Где? Вон! Джип. Вон в жопу въебался. Нихуя. Я записал! Я заснял, Я заснял. Да, мужик не сразу заметил, конечно. Он смотрел, и бутылку сразу выложил. Я заснял. Вот кто? Че, Миш, а ты че? Телефон остался.
А у него на